Мне новый поймал года семнадцатого ноль. как отец проведения сроков победителя по процедуре открытых торгов Второе. Аккумуляторы электрические и части. 2015 года. Согласно протоколу раскрытия было предоставлено всего 4 предложения. Участник номер 1. Общество с ограниченной ответственностью УКР СГУ. Город Борис, Полицкоп, Ядерково, -э 384, 87,

Сумма предложения 60 14 гривен 40 копеек НДФ. Обеспечение предложения конкурсных торгов не требовалось. По результатам детального рассмотрения э, было выявлено, что предложение участника номер один общества с ограниченной ответственностью УПР не отвечает условиям документации конкурса. Второе. Отсутствует оригинал и нотариально доверенная копия справки из налоговых органов про отсутствие задолженности по уплате налогов и сборов, как это требовалось в пункте 2 раздела 3 документации конкурсных торгов. Третье. Отсутствует оригинал или нотариально доверенная копия сведений э, про отсутствие у руководителя участников судимости за преступление, совершенное в корыстных э, мотивов, участника номер два общей фотограничной ответственности по частным центрам локализации не отвечает план документации конкурсных торгов. А именно, первое, отсутствует отчет о финансовых результатах за 2020 вредных... торгов. Uh, предлагается отклонить приложение участника номер 1 и 2 в соответствии с 3 пункта 1 статьи 29 закона Украины об осуществлении государственных закупок. Uh, в связи с тем, что его предложение не отвечает требованиям документации конкурсных торгов. Кто за то, чтобы отклонить предложение участников 1 и 2, как такие, которые не отвечают требованиям документации конкурсных торгов? Прошу голосовать. Виноват. Так, Принимается решение отклонить предложение участников номер 1 и номер 2 в соответствии с подписанным 3 пункта э, 1 статьи 29 закона Украины о осуществлении конкурсных закупок на основании того, что предложение конкурсных закупок не отвечает условиям документации конкурсных закупок. Остальные участники номер 3 и 4 допускаются к оценке. Оценка проводится согласно методике, указанной в приложении 3. Центр Долгинской безопасности 60, баллов. Участник номер 4 общество с ограниченной ответственностью Гринфорд 100 баллов ровно. По максимально возможному количеству баллов 100 победителям предлагается определить участника номер 4 общество с ограниченной ответственностью Гринфорд. закупки аккумуляторы электрические части к ним. По ходу 27, 22. Аккумуляторы. А, объявление номер 114 726, и номер 235, 18 на 2015 года. Дата раскрытия предложения 22 05, 2015 года. Согласно протоколу раскрытия было предоставлено всего два предложения. Участник номер один. Общество с ограниченной ответственностью и Ливерпул 393, 63, 063. Сумма предложения 76 782 гривны 24 копейки с НДС. Участник номер 2. Общество с ограниченной ответственностью Резвета. Ливерпул 396, 68, 931. Сумма предложения 75 999 копеек с учетом НДС. Обеспечение предложения конкурсных торгов не требовалось. После рассмотрения всех предложений на соответствие критериям и требованиям а также с учетом анализа, вывода и рекомендации по разделению инициатора закупки установлено, что предложение обоих участников соответствует всем требованиям документации конкурсных торгов, в том числе техническим и квалификационным критериям, и они запускаются к оценке. Оценка проводится согласно методике, указанной в приложении в номер 3 документации конкурсных торгов по критерию оценки цена. Максимальное количество Таким образом, есть предложение признать общество с ограниченной ответственности Ригведа победителям данных торгов. кто за то, чтобы признать общество с ограниченной ответственностью Ригведа победителем торгов на закупку аккумулятора электрической части к ним по ходу 27-22. Прошу голосовать. Единогласно. Да. Победителем признается общество с ограниченной ответственностью Ригведа. Результаты проведения зафиксированы в протоколе. Все, на этом совещание комитета конкурсных подборов считается закрытым. Спасибо за внимание.